Да, бля, ебать его в рот этот марафон. Здравствуйте, Ребзя. Уже третий день подряд что-то нужно говорить. Для этого, наверное, высокое образование нужно. Нарежу из того, что есть в галерее. А вот такой замечательный комодик полностью из массива дуба с натуральным ротангом, фурнитурой Блюм можно приобрести, если знать контакт мастера. Или хотя бы знать, по какой ссылочке перейти, чтобы его заказать. Хорошего дня!